привет! Сегодня будем разбирать велосипеды, готовить их к лету. Недавно вот покатался в теплую погоду со снегом. Вот такой результат. Надо будет велосипеды помыть. Но первый пациент у нас будет вот этот. Будем его сейчас разбирать. Сначала надо его протереть от пыли. Стоит уже долго. Посмотрим, что с ним. Тут я знаю, у него втулочка вроде бы расшаталась уже, все плохо. На улице у нас минус 22 градуса. Холодно, будем делать дома велосипед. Сейчас я его быстро протру и начинаем дальше. Да, идем за инструментами. Остальное, наверное, само слетит. Так, сейчас откроем его с помощью ключиков. Мой склад инструментов. Берем вот этот набор. Раз. Открылось что-то случайно. Так, ну за остальными инструментами мы попозже подойдем. Так как там вроде пока ничего такого серьезного не надо. Мой сам велосипед. Получается, снял все шатуны. Сам вот картридж снял, почистил, смазал уже его. Дальше у нас будет то, что мы будем снимать вот эту скорость. Вот этот переключатель скорости. Вот эту втулочку будем снимать, чистить, смазывать дальше. Вот это тоже будем снимать. После того, как все внешне вот это скинем, протерем велосипед, а то он очень пыльный. И дальше можно уже, когда все переберем, и рулевую, когда все переберем, и вилку, можно будет все уже будет собирать обратно. Так что как-то так. Оставайтесь с нами. В колеса покажу прям детальнее, как разбирать, все делать. Дорогие друзья, продолжаю съемку. Снял ее, помыл, смазал. То же самое про эту втулочку. Снял, помыл, смазал. Цепь, не цепь, все, крылья тоже помыл, смазал. Сейчас будем устанавливать, все делаем. Продолжаем.